Słuchajcie. И за земных слабый смущается глаз, Слово дослышится в чувствах простых, Бог нас от гибели спас. Если, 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 если. Сила Христе, Присаживаемся. Читаем Евангелие от Иоанна, 12 глава, с 31 стиха. Слова Христа. Ныне суд миру сему, ныне князь мира сего издан будет вон, и когда я вознесен, буду от земли, всех привлеку к себе. Сие, говорил Он, давая разуметь, какою смертью Он умрет. Народ отвечал ему: Мы слышали из закона, что Христос пребывает вовек. Как же ты говоришь, что должно вознесено быть Сыну человеческому? кто этот Сын Человеческий? Тогда Иисус сказал им, еще на малое время свет есть с вами. Ходите, пока есть свет, чтобы не объяла вас тьма, а ходящий во тьме не знает, куда идет. Да коли свет с вами, веруйте в свет, да будете сынами света, сказав это Иисус Отошел и скрылся от них. Аминь. Десятый номер, Песнь Возрождения 95-й, как много звезд на небесах горит в бесчисленных лучах, но лучше звезд всех красота Божественной любви Христа, любовь Христа, она светлее всех светил. С тех пор она для всех очей теперь видна, и в мире лишь она одна, Тьму сердца просветить сильна. меня к Христу, сквозь жизни мрак и темноту. Я на нее хочу взирать и ей лишь в жизни доверять. Молитвенное служение хора.